Здорово, родной. Третий выпуск врывается к тебе на экран. А ты красавчик, что смотришь меня. Не буду задерживать. Приятного просмотра. Поцеловал, приподнял, обнял, хрустнул. Муа! Ча! Ля, какой переход. Да, не ожидал. Я тоже профессиональный видеоредактор. Я на связи. Если что, принимаю заявки, предложения, заявления. Пишите куда, знаете куда. Итак, сразу хочу предупредить. Я знаю, что такое карта, я знаю, где она открывается, но в связи с тем, мой канал называется как? Тормоз, правильно. Я ж не могу по-другому, блядь. Мне надо было просто все забыть, что есть в этой игре карта, что есть в этой игре задания, что между заданиями можно переключаться. Надо было просто зайти в журнал, просто переключить задание, просто открыть карту, просто прийти на крестик. И все, больше ничего от меня не требовалось. Но Тормоз, молодец. Тормоз на связи, Тормоз здесь. Салют. Салют, спасибо всем, что вы остаетесь на связи. Смотрите меня, смотрите, будем продолжать. Да, не ожидал. Смотрел, значит, прохождение. Просто на самом раннем этапе игры человек просто открывает карту, и я просто останавливаю видео и думаю, это молодец. Вот это красавчик. Просто сделал все по красоте. Сделал все, чтобы замудачить все. Не, ну ладно, с кем не бывает. Ничего. Все мы совершаем ошибки, не такие, как я, конечно, но молодцы, все равно молодцы. Зато открыли дополнительную локацию, дополнительное задание «Людоед». Когда-нибудь мы к нему дойдем. Хорошо, что мы его открыли сразу, будем переключиться. Когда изучим кристаллы. Ты чё орёшь? Ты где? Чё орёшь? Алло. Понятно, это наш другаля. Наш другаля котяра. Так, открываем сразу задание. Журнал «Людоед». Нам надо найти способ восстановить, понятно. Идти к логову дракона, осмотреть башню. Башню не осмотрим, там типы, которых мы не можем валить. Идти к логову дракона нам надо. Переключаемся, двойной клик мышки, закрываем, открываем карту. Ба, мельница. Все. Гениально. Гениально. А вот это зачем показывается? Я без понятия. Братан, ну нет. Он обманывает. Обманывает. Нельзя так. Просто грибы, блин, изначально им доверия не было. Вот когда вот те стояли там вот эти две рожи, когда с двумя маленькими типа детьми, мне пытались объяснить, как надо жить. Я им сразу же как бы не поверил, потому что, блядь, ты же разговариваешь, во-первых, с грибом, когда ты с грибами начинаешь разговаривать, ну... Это уже мало чего хорошего у тебя в жизни происходит. Значит, ты куда-то не... Значит, ты куда-то не туда двигаешься. У нее горшочек с медом. Ну ладно. Алло. Вы... Понял. Оно не разби... Не понял. А я же там был, это как? А, ну все, башки... Тихо, не дури. То есть сейчас мы придем в драконье логово, где нам снесут башню. Понял. Что ж, должно быть это драконье логово. Теперь можно поставить приманку. Какую приманку? А, самолеку. Понял. Так, сейчас лут, подождите, соберем. А то тут перышки туда-сюда. 14 стрел, 15. Все по максимуму, я готов. Единственное, я не знаю, как лечиться. В карте не сказано, как лечиться. В инвентаре что у меня? Ну, видимо... О. Навыки я уже какие-то могу открыть. Ладно, сейчас пройдем. А теперь поищем укрытие. Спрячьтесь и посмотрите. Дракон мед сожрет сейчас, бля. Что будет? Ладно, давайте смотреть. Так, а куда идти Принял. Тоже как догадаться до этого. Ага. Посмотрим, что выйдет. Да кто это?
Кто это? Это кто? Ну что выйдет? Ладно, наверное, игра предлагает просто набраться терпения, правильно? Набраться терпения и смотреть, что будет. Будем смотреть. Это кто? Это кто? А можно выйти? А, поговорите с грибом детенышем. Ты чего здесь появился? Ты что съел? Не съел, ну ладно. Привет, малыш. Ты что здесь ищешь? О, что? Я? Зачем бы мне искать мед? Я его даже не ем. Ага, давай, давай. Не ем. Я и не говорила, что ты ешь мед. Да, я тоже не говорил. Слушай, малыш, меня зовут Прут. Что ты здесь делаешь на самом деле, Прут? Я пытаюсь спасти мою сестру. Ее зовут Цветик. Ее схватил дракон. Она в пещере. Помоги мне. Дракон, значит? Ну, пожалуй, мне стоит заглянуть внутрь. Какой внутрь? Какой внутрь? Ну все. Если мы сейчас спасаем чисто из-за твоих шкурников идем туда, не-не-не, братан, не получится. А сам-то не хочешь телепортироваться вместе со мной? Сестру свою спасай. Что это было? Кто это? Это столько меда здесь, вот это да. Рай для... Ах ты, чмошник! Чё за гнус? Не дури. Чё за гнус? Сюда иди, а? Я понял, ладно. Нету. Вот это падла. Ты прикинь, как он делает некрасиво. Нельзя так обманывать. Нельзя так обманывать. Запомни, нельзя. Стрела с медом. Капает мед. Неужели это легендарные липучие стрелы? Ого. Жалко, что их так мало. Липучие стрелы, сочетающиеся с медом стрелы, которые при попадании в цель рассеивают липучую субстанцию, замедляющую врагов в радиусе поражения. Нажмите 2, чтобы выбрать их. А чтобы сделать их, что надо нажать? А. Одна? А. В смысле, их тут 3 лежало? 1 плюс 3. Можно я этого просто так вальну? Пожалуйста. Спасибо. Жесть! Вот это да! А чё так сразу-то? Не, ну это было подстава. Прям так сразу башню сносить, прям с самого начала игры, не доходя до босса. Еще стрелы. Не. Вы что творите? Как они так быстро летят? Это такого же не было. Я же с вами уже дрался. Какие-то ненормальные все. 6 стрел. Все, 6. Только 6 и все. Ну ладно, будем экономить. Надо на босса их. Раз они замедляют, но... О! А сюда нам надо. Плюс еще стрел. 6 это максимум? 6! А я для чего рюкзак увеличивал, скажи мне? Сука. Ты че творишь? Она правда пошла туда? А то. Ну сам иди тогда спасай. Ты что, у тебя телепорт работает? Я тут пешком с гнусами всякими сражаюсь. Надо бы оно мне.
Я думаю, громче игру сделать. Что-то мне как-то не нравится звучание. Хотя бы на 70, да. А теперь тебе придется спрыгнуть. Спрыгнуть? Туда? Да ты шутишь, что ли? Не бойся, там есть другой выход. Цветик, ты тут? Цветик! Успокойся. Я ее найду. Гнус, ты меня обманываешь. Ты чё за такой черт? Дай на превьюшку, дай на превьюшку. А, тебя не видно, а если так? А, не светишься, ладно. Ну нету там свет. Погнали, ладно. Как ты только повелась? Или ты одна? Пруд? Ну ты у меня получишь. Ты оттуда не вылезешь. На вот, убей себя. Это вот этот гнус, да? Кто? Кто это? Хватит! Коротышка так обелся. Коротышка. Простите? Нет, уходи. Коротышка не может больше ни ложечки меда съесть. Или он... Откусить тебе башку. Так или иначе ты накормишь коротышку. Кого замедляйте? Не, хавай, хавай. Я ж правильно делаю, да? А, вот так вот это работает. Тут где-то мед можно было собрать, я видел. Не. Воу, это что, подожди, тихо. Тише, пассатижи, погнали, быстрее. Вообще, вот эта подстава жесткая. На, поехал. Я вижу, что у тебя живот болит, так? Что умереть хочется. Но это не повод так обращаться с гостями. Минуточку. Ты не настоящий дракон. Ты же просто бес. Но больше из... В общем, какой-то ты странный бес. Бес? Может, давным-давно я и был бесом. Ты ведь коротышка. Что с тобой случилось? Коротышка и его братец-малютка искали еду для своего племени. Спустились глубоко, как никогда. И попались к корням. Корни внушили им странные мысли. Дали неутолимый голод. Показывали им ужасные вещи. Заставляли смотреть на нее. На нее? Захлопни пасть, коротышка. А не то я набью ее медом. Твой брат тоже здесь? Малютка? Нет. Он сумел сбежать. Вырвался из хватки когтей. Он, наверное, уже дома, в священной роще. А потом пришли дети.
Ты хочешь сказать грибочки? Они сказали, что коротышка получит свою долю меда, если поможет им добывать его. Если он будет рычать, как дракон. Жидкое золото правит миром. Коротышка так объелся. В него больше не влезет. Но... Пожалуйста. Последний глоток. Пока я... Он же сказал, что лопнет. Ну и не знаю, хороший, плохой. Дать, все. Это пойдет тебе на пользу. Ешь. О, сладкий. Отойди от меня. Бах. Все, плохое это было, я понял. Хорошее. Чтоб меня. Слышала, что он сказал? Это все корни с ним сделали. А чё Что такое? Почему луна? Ладно, я понял. Ну все, вроде хорошее что-то сделал. Блин, тоже как понять, хорошее, плохое? Я, наверное, опять что-то торможу. Жопкотрусики. Хе-хе, богомольские. Ладно. А как отсюда... Блин, сколько стрел здесь дают. Сколько хпшки здесь дают, оказывается. Блин, а как я с первого раза задоджил его? Просто вообще царь. Король шутанов. Просто так, конечно. Не, ну бесчеловечно вот эта вот пытка медом. Человека подсадили, считай, как наркомана на мед. И убили от переедания. Прикинь, умереть от переедания. Это вообще, это надо добавить что-то ужасающие пытки человечества. Поэтому, я считаю, надо снять отдельный ролик, потому что, ну как так? Чисто пацан ни за что. Умер от меда. От переедания. Тем более медом. На, попробуй переесть медом. Ну ладно, так или иначе, наконец-то мы узнали, что такое карта. Наконец-то свежий воздух. А дракона, значит, больше нет. Очень хорошо. Открываем карту. Он дракона завалили, он предлагает идти обратно. Это кто? Черный кот. Что он там делает? Что, дурак, что ли? О! Не успел. Это здесь дракон был. Что такое? Откуда бегут они? Пацаны, не дурите. Началось. Опа, тихо. Я не понимаю, где он. Все. Из-за зуба. Из-за желтых перышек. Желтых перышек? Из-за обычных перьев. Господи боже. Стоило оно того. Ну ладно, идем к алтарю. Надо быстренько телепортироваться. Правильно? Ну да. Идти далековато, как раз может навык какой-нибудь прокачаем себе. Так, сохранимся на всякий случай. Ну как на всякий случай? Мы уже долго как бы полазили, мы нашли того, что, наверное, никогда бы не нашли, если б не быть тормозом. Причем не только тормозом, который числится как ник на канале, но и тормозом как бы по жизни. Блин, такие звуки, как будто кто-то вылазит мне голову ломать. Не надо. Ладно, пешком дойдем, что-то не было там этого. Кота, за что тебе платят зарплату? Котяра. Ну все, погнали, быстро пойдем, не надо никакой лут собирать. Молодец, вообще просто красавчик. Умеешь делать по красоте, когда могу. Ах, какой молодец.
А, нет, нет, нет. Пойдем, пойдем, пойдем. Нам не как... Сука. Сука. А! Ты кто такой? Ну, наверное, убивать грибы там, наверное, плохое деяние. А что, его раньше не видел, что ли? Откуда он здесь взялся? Это кто? Пойдешь на превьюшку? Хе-хе, булыжник. Опять ты. Да что это? Слушай, кот говорит, что... Камень говорит, что один из камней упал в реку. Если он слишком долго пролежит в воде, то он превратится в бесполезную золотую рыбку. Мы не допустим этого. Тебе придется выудить его, а для этого понадобится удочка с золотой леской. Говорят, что эту леску много лет назад спрятала одна из красных роз. Что? Ты серьезно? А что, похоже, что мы шутим. Но найди красную розу. Так велит нам камень. Вот это клиника. Камень молчит. А ты че ему потакаешь? Ты-то нормальный пацан. Ладно. Прям найдите красную розу. Вот она. И гнусы, вот они, гнусы, иди сюда. Ну, пошли искать красную розу, ладно. Тоже мне праведница. Кто это сказал? Ты, что ли? Алло. Это, наверное, опять у этого... А, нет, все, братан, все, я к тебе не пойду. Мы с тобой уже познакомились, ты плохой, ты дядька трудный. Даже дракон оказался легче, чем ты, хотя казалось бы. Муравьиные жопки собираем, мы должны... А ты что, тоже бесстрашный? Не такой уж и бесстрашный. Это мы помним. Видишь розу? Спрячь лук. Они очень пугливые. Обрати внимание, на что она смотрит. Искры. Сдуй их скорее. Сон грешника. Ой. Опять все перебил. Есть. Крючок. Это, наверное, я ему в глаз ткну. Он обидится. Было такое уже. Куда? Камень. Сейчас будем удочкой ловить камень. Нет бы, есть нормальные задания. Ловить рыбу удочкой. Мы тебе шейку... Да что с тобой не так? Я тебе что сделал? Надо же! От паньки такого не жди. От паньки, он хотел сказать. Буду профессиональным переводчиком. С грибного на человечий. Кот мяукает, мяу. Кот говорит, что камень говорит? Что это та самая роза. Времени у нас мало. Крепи леску к палке и погнали. Кот говорит, что камень говорит. Что здесь непонятного? Идем вдоль реки. Кот говорит, что камень говорит. Это клиника, пацаны, вам в психушку надо. Что вы творите? Дай пройти. Куда идти? Да что такое? Ты бесишь меня. Она должна выудить камененыша. Камененыша. Нам не тудить, надо пытаться. Ага. Ну, началось. Рыбачить или не... Подсказки здесь просто... Они достойны отдельного ролика. Все? Дергается. Достаем. Все. Оба, быстрее. Но это не камень. Получилось. Но это карп, а не золотая рыбка. И
Не камень. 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 Что ж, неудивительно, что камень все не так понял. У него ж ни глаз настоящих, ни ушей. Что? Минуточку. Рыбу можешь съесть. Вряд ли она предложит тебе выполнить 3 желания. Ни желаний. Пойдем-ка отсюда. Наконец-то. Вот именно наконец-то. Вот это здравая подсказка. Вот это здравая. Камень. Блядь, у меня к коту есть пару вопросов. Кот, по-моему, тоже что-то там употребляет. Вот этот пацан, он нормальный или нет? А тебя можно убить? Давай попробую. И че, нормально все? Скажи еще что-нибудь про меня, а? Что, дурак? Не дури. Че я тебе сделал? Ты что такой агрессивный? Так, к грибам мы дойдем. Давайте телепортнемся, сохранимся, потому что мы очень сложное задание с камнем прошли. Надо еще один цветок сорвать. То сейчас, как обычно, одного цветка не хватит для улучшения, и все. И что мы будем потом делать? А улучшения пригодятся. Там были, короче, эти... увеличение урона стрел. Сейчас что-нибудь сделаем. Так, поехали. Держи. Это что такое? А зачем? Ладно. Не мое дело, я понял. Сейчас тоже сожру. Так. Это мы помним. Дает 3 дополнительных. Понятно, не надо. В зависимости от нрава вы будете Понятно. 2 стрелы по цене одной. Это уже хорошо. Последнее сердечко, блин, тоже полезно. Деревянные стрелы наносят 2 стрелы по цене одной. Это чтобы экономить, снижает время восстановления рывка. Повышенный урон, либо рывка восстановления. Блин, и то полезно. Давайте, особо немного он требует. Давайте... Еще 3 стрелы каждого. И кроме того, эффективность лечения повышается. Вот это да. Еще бы у меня хилки были, было бы хорошо. Одновременно могут быть активны только одни чары. Убирать чары нужно у котла. А как выбрать? Чары зайца. Деревянные стрелы, повышенный урон. 2 по цене одной. Нифига себе, это все ресурсы, получается, надо в этот потратить. Повышенный урон. Ускоряет, потом ускоряет натяжение тетивы. Я думаю... Да. Хорошо. Будете использовать солнечный фокус. Нормально все. 2 по цене одной. Будем... Вот видишь, не зря как. Вот хорошо. А, зубы вот для чего нужны. Чары козла, блядь. Спасибо. Спасибо, игра. Вы можете нести еще 6 деревьев. Кроме того, при каждом рывке вы получаете временную концентрацию. Стрела чар деревянная. Одновременно могут быть активны только одни чары. Выбирать чару можно у котла. Спасибо за чары козла. Вы становитесь мастером на все руки. Можете еще по 3 стрелы. Повышается эффективность лечения. Не понял. Зачем? Не понял. Мне кажется, эффективность лечения при драке с боссом, вот эти вот виноград ешь, он тебе 1 дополнительное очко дает, по идее. Не буду менять. Вообще не буду ничего менять. Дурака, что ли? Поехали. Сколько я стрел могу? 17. Вообще просто... Как в пулемете заряда. Тут были грибы, а теперь их нет. Смотрите, что за черты. Жесть просто конченая. 3 зубика детских. Понятно. Все, пойдем. Так, короче, вот так пройти. Короче, добежать. Погнали.
Она так долго разговаривает, да? Серьезно? Сука, и не починили-то ничего. А, нет, здесь. Все, пацаны, сорян, я там на вас гнал за глаза. Вы оказались нормальными людьми. Дайте еще одну рыбу поймаю. Пригодится, может, кота накормлю. Другана его, который там рядом сидит. Нормальный пацан. Опа. Еще одна безделица. Она преподносит все в ином свете. Ты кого-то ищешь? Да, вас ищу, пацаны, сейчас. Подожди сек. Лучше без ресурсов никуда меня ограбили. Это все лучше. Сперва отыщи саму себя. Мост построй мне. Вот и ты. Мы слышали оглушительный взрыв. Неужели... Да чё, обманем их? Чё, дракон мертв? Все, уговор-то какой был? Сейчас еще задание подкинут, они ж гнусы. Я победила. Дракон врать не умеет. Видишь, Борви, я же говорил, что там дракон. Но ты меня никогда не слушаешь. Не веришь мне? Да перестань ты. Девица врет, как дышит. Я ложь издалека чую. Но рев и правда стих. Так что проблема решена. И к черту подробности. Правильно. Так или иначе, мост мы починили, как и обещали. А вот тебе еще кое-что за труды. Да, это те самые липучие стрелы. Думаю, ты легко сможешь наделать новых. Чертежи липучих стрел? Я слышал о великих охотниках, которые их делали. Но это умение давно утрачено. Замедлив врагов, я получу заметное преимущество. Разве что эта ведьма, которая... Ведьма? Так, о. Ведьмы давно нет. Ну, ведьма же. Баба. Вы наверняка слышали о ней. Люди постоянно о ней говорят. А, мы знаем, о ком ты, девица, но... Баба, как ты ее называешь, не ведьма. Она гораздо страшнее. Баба, баба. Надо же такое имя выдумать. Согласен. Удачи тебе. Береги себя. Еще увидимся. У меня такое чувство, что новая встреча не за горами. Драконоборчество за... Чего ржите, сука? Чего ржите? Потерянная страница липучие стрелы, да? То есть... Теперь карту постоянно открываю. Научили дурака на голову. Вот они, липучие стрелы. Можно открыть 3 единицы маны. Это 30, 55, 35. Ладно, открою. Когда-нибудь. Красивый сувенирчик. Так и просится на полку. Так, надо по мосту идти. Все, слава богу. Теперь буду постоянно смотреть. Они правда мост починили? Долго же возились. Сохраняшка. Сохраняшка это хорошо. Не, ну молодцы. Не обманули. Неожиданно, красавчики. Вот он, интересно. Правду ли говорят, будто духи хранят утраченные воспоминания? Драгой, подожди меня. I'm coming for you. Это... Ты ничего не перепутал? Дядя, дядя, не дури! Дядя, не дури! Вот это да. Сука. Не. Не. Сюда. Ну да, против них такими стрелами можно воевать. Это, конечно, другое дело. Блин, ну в этом узком пространстве они башню просто... Ну, просто с пару тычек я вообще... А, сундук. Сундук и голова. Ничего криминального. Погнали. Что делать, пацан? Подскажи. Кто разбрасывает эти крошки? Куда они ведут? Иди сюда.
Куда она? Ты не видишь? Она идет по следу крошек. Понятно. Какой отвратительный тип. Ну, у меня вторая такая башка, и чё? Не понимаю. Пока не понимаю. 2 зуба. Вот это подгон. Так, понятно, здесь ничего нет. Идем по следу крошек, раз так хотят. Но вот говорилось, вот, если не умеешь культурно есть, ну ешь, чтобы никто не видел. А так вот эти вот крошки... Неприлично, некрасиво, фу-фу-фу, как некультурно. Там что-то есть. Осмотрите куклу. Немного напоминает мне его. Кого? Вообще на того типа не похож. Так, это вот плохой знак, что надо что-то собирать здесь. Мы вернемся сюда, нет? Я сразу, может, что-нибудь соберу? Так, ну все, тыкаем в куклу, потому что ходить тут это все-таки очень хорошо, но надо идти дальше. О, пацан, знакомый пацан. Я за ним. Он в аду. Это еще что? Кто? Видение. Расставляйте элементы прошлого по порядку, чтобы раскрыть истину. Управляйте временем и пространством, чтобы собрать недостающие части сцены. Использование туда-сюда, настраивать время, А, Д, пространство. Принял. Вот так, да? Ну, она ж типа должен быть силуэт, вот как раз. Подожди, не понял. Подожди. Ну и сюда тебя поставить, да, правильно? А это... Неужели... А, и теперь в самое начало. Вот это шутан. Что происходит? Беги оттуда, прыгай в ад или куда-нибудь, она сожрет тебя. Нет, дорогой, почему ты... Сыр-косичка поймал его. Почему я это вижу? Кажется, он боится. По-моему, ему нехорошо. Надеюсь, эта дорога приведет меня к Зое. А что с тобой? Какой-то он странный, честно. Да даже палка тут есть. Ну ладно, давайте побежим за ним. И я думаю, на этом нашу серию закончим, потому что уже очень много сегодня успели, очень много посмотрели, да и времени уже много. Че, прыгать? Подожди. Опа, теперь прыгаю. Ну, взяла, разбилась. Ну ты нормальная женщина, да? О, как раз сохраняшка. Все, на этом будем заканчивать. Спасибо, что досмотрел ролик до конца, родной. Ты красавчик, я тебя обнял, приподнял, хрустнул в 3 местах. Подписывайся на канал, на паблик, ставь лайк, колокольчик. И не забывай, что ты красавчик, только ты и есть красавчик. Чисто потому, что досматриваешь до конца и ставишь лайк. Я тебя обнял.